Откройте! Полиция! Обыск! Именно с этой фразы действительно сегодня начинается расследование большинства экономических и налоговых преступлений. Не с повестки, не с вызова на допрос, а с раннего визита оперативников к вам домой или в офис. Вы можете подумать, я честный человек или честный бизнесмен, это, наверное, какая-то ошибка, я не делал ничего уж там прям такого криминального. Но я сразу сейчас вам скажу одну главную вещь, которую просто необходимо усвоить. Поверьте моему опыту, моему личному опыту, потому что в отношении меня тоже в свое время проходил обыск. Группа оперативников выехала ко мне домой в 6:30 утра, в общем, там все по классике. А также мои многие клиенты с этим сталкивались. И главное, абсолютное правило, которое вы должны понимать. Следователю вообще не важно, честны вы или нет. Следователю вообще не важно, виновны вы или нет. Ему нужны документы, ему нужен ваш телефон в первую очередь. Нужны ваши цифровые носители информации. И то, что вы сделаете или скажете в период проведения обыска, реально может определить судьбу даже на ближайшие годы. Станете ли вы в итоге свидетелем или обвиняемым? Сегодня мы разберем, имеете ли вы право вообще не открывать дверь в такой ситуации? Нужно ли давать пароль от своего телефона или разблокировать его при сотрудниках? Также я вам расскажу, как удаленно стереть данные своих цифровых носителей, в частности с ноутбука и с телефона, чтобы себя обезопасить. И как воспользоваться золотым правилом молчания, чтобы не посадить себя самого. Итак, первая ошибка – это незамедлительно открыть дверь. Оперативники, конечно же, рассчитывают на эффект неожиданности, на шок и на стресс. Они хотят ворваться, пока вы в трусах и на панике. Какой алгоритм действия тут может быть? Вы можете не открывать сразу, вы можете сказать через дверь: «Да, я здесь, я одеваюсь, ищу ключи, вызываю адвоката». В общем, у вас есть законные 15-30 минут, пока они не начали ломать вашу дверь. Второе, нужно позвонить своему адвокату, своему юристу. Это главное, что вы должны сделать. Звонить не маме, не родственникам, не партнеру, тем более, которого уже могут на этот момент слушать. У вас в телефоне, в контактах должен быть так же, как у вас есть контакт, например, вашего лечащего врача или еще кого-то, чисто на всякий случай, у вас точно так же должен быть контакт юриста, которому вы доверяете. Чтобы не искать в ППХ, в интернете или вообще, не дай бог, где-нибудь там на Авито первого попавшегося адвоката. Имейте это в виду. И третье, успокойтесь. Да, банальный совет, но обыск — это действительно не расстрел, это следственное действие, мероприятие. Итак, когда вы открыли дверь, требуйте постановления суда, если это жилище, или постановления следователя, если это не жилое помещение, то бишь офис. Не просто смотрите на бумажку, перепишите все данные, кто пришел, из какого отдела, по какому делу, что в первую очередь ищут в 2026 году. Документы, конечно, тоже, но в первую очередь это цифровые носители информации, главный из которых ваш телефон, это ваш главный свидетель против вас. В нем находятся переписки, в мессенджерах, банковские приложения, заметки и так далее. И тут главный вопрос, обязаны ли вы разблокировать его или давать пароль. Юридически нет. Никто не может заставить вас свидетельствовать против себя. В конце концов, вы можете просто забыть свой пароль телефона от стресса. Но при этом помните, если вы не дадите пароль, если не разблокируете телефон, у вас его 100% изымут и далее передадут техническим специалистам на взлом. Но на это уйдет время, вы в целом за это время поймете, что вообще делать, ваш адвокат выстроит линию защиты, а самое главное, вы сможете удаленно стереть данные с телефона, если вы ранее заботились о своей цифровой гигиене. Друзья, я делал целое подробное видео на эту тему, пожалуйста, ознакомьтесь, кому интересно, как себя обезопасить, какие приложения установить, какие приложения, которые уже есть изначально в телефоне, использовать, чтобы можно было удаленно заблокировать или даже удаленно стереть все данные из телефона. Чтобы на момент, когда ваш телефон уже оказался у оперативников и они начали его взламывать, чтобы на этот момент вы уже могли все стереть, все данные, и они остались, грубо говоря, ни с чем. А если вы разблокируете телефон на месте или сообщите пароль, то следователь может что-то там прочитать или что-то найти, и скорее всего что-то найдет, что может стать поводом для задержания прямо здесь и сейчас. Во время обыска вы не должны сидеть на кухне и пить кофе. Вы должны ходить за оперативниками просто как тень. Почему? Во-первых, чтобы вам ничего не подбросили. Хотя, конечно, по экономике это большая редкость, не хочу ни на кого наговаривать, но в целом в теории бывает. И чтобы они не изъяли то, что не относится к делу. Например, детские планшеты.
или, например, личные деньги. Опять же, здесь вопрос добросовестности. В каждой профессии есть разные люди, есть честные, есть не очень, есть добросовестные, есть абсолютно беспринципные. Имейте это в виду, поэтому не отстраняйтесь, никуда не уходите в другую комнату, просто следуйте за оперативниками, все фиксируйте и за всем внимательно следите. Далее требуйте внесения в протокол каждого изъятого предмета, причем не просто там коробка с документами или там папка синяя, а папка синяя-договор номер 5 от такого-то числа, значит, на стольких-то страницах, иначе документы могут просто потеряться или может там неожиданно оказаться то, чего изначально там не было. Итак, самый опасный момент. Оперативник может сесть напротив вас на кухне или в гостиной и прямо как в фильме включить доброго полицейского и начать говорить следующее примерно. Слушай, ну мы все понимаем, там, ну ты не главный, просто расскажи, как все было, ну ты там пройдешь свидетелем, ну в общем, ничего такого. Будешь молчать, точно поедешь в СИЗО. Естественно, это ловушка. Помните то, о чем я вам сказал в самом начале видео. Следователю абсолютно все равно, виновны вы или нет. Ему все равно, честны вы или нет. Он не решает вашу судьбу в моменте. Его задача получить признание в идеале здесь и сейчас, или как минимум собрать побольше фактуры и как можно быстрее. И ваши слова, ваши показания как раз таки могут стать такой фактурой, даже если вам кажется, что это не так. Поэтому ваша лучшая стратегия до приезда адвоката — это статья 51 Конституции Российской Федерации. Никто не обязан свидетельствовать против себя и своих близких. Молчание — это не признание вины. Молчание — это пауза, чтобы не наговорить лишнего в состоянии стресса. Того, друзья, обыск — это, конечно, неприятно, но переживаемо, так сказать. Поверьте моему личному опыту. Главное правило, как это ни парадоксально, готовьтесь заранее. Держите свои данные, цифровые данные в безопасности. Используйте принципы цифровой гигиены. Имейте в вашей телефонной книге номер адвоката, которому вы можете позвонить в 7 утра. Не храните дома черную кассу и печати помоек. Ну, предприниматели, я думаю, поймут, о чем я говорю. Ну и самое главное, не паникуйте. Это просто процедура, и в том числе от вашего хладнокровия зависит ее исход. Подписывайтесь на канал, здесь мы учим защищать себя и свои деньги.